Эти ягоды слаще, чем все поцелуи твои, и твои, и твои, и твои. Но и хватит об этом. Дай мне ягоду эту в твоей и моей крови. Слаще ягоды этой поганой на свете нету. Я с детства сладок был настолько, что меня от самого себя, как от вина, тошнило, а это просто Бог кусал меня, а это просто жизнь со мной дружила. Уже всей сладостью, всей горечью тогда я понимал, что я никем не буду, а этой мелочью, снимаемой с куста, а этой формой самого куста, а этой ягодой блаженной буду, буду. Цветочным грузом в чьих-нибудь руках, отягощенный нежностью и силой, я утром просыпался в синяках, но это Бог жевал меня в потьмах. Но это просто жизнь меня любила. Так, в лихорадках, каждого куста, обсыпанного розоватой сыпью, я узнавал и вспоминал себя. Ты заразил меня, ты наказал меня, ты этой мелочью бессмысленной рассыпал. Я знаю, что я временно живу, но ради этих белых, синих, алых, так мало давших сердцу и уму. О нет, пожалуйста, не начинай сначала. Пусть эта книга, пусть она стоит, вся в горьких ягодах, вся в вмятинах уродства. Смотри, смотри, она сейчас прольется прощальным ливнем ягод и обид. Вот дай же мне таким же светлым днем всей этой сладостью и горечью напиться, стать этой гущей ягод, а потом перевалиться на твою страницу цветочным ливнем, ягодным дождем, и больше никогда не повторится, нигде, ни с кем, никак не повторится, ни там, ни здесь, ни дальше, ни потом.